Доброго ранку кажу нашим телеглядачам, та нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі 264596, Міський номер нашої студії та мобільний. Буквально за мить ви побачите на своїх екранах. Ось вже бачите. Тож, будь ласка, телефонуйте та приєднуйтеся до нашого спілкування. Ми завжди раді вашим дзвіночкам. А я вітаю у цій студії наших наступних ранкових гостей. Це Юрій Антощук, голова фонду об'єднання, регіональний рецензент Google Maps, Доброго ранку. Та Анастасія Гришко, керівник напрямку. Інформаційно-комунікаційних технологій фонду об'єднання. Так, <laughs> доброго ранку вам. Uh, ви вже були у нас неодноразово uh, гостями ранкових ефірів. Uh, головне питання, з якого відразу хочеться розпочати, чому дійсно деталізація карт Google є такою важливою для розвитку туристичного потенціалу Херсонщини? <registry> Бо це слова доволі складні. А як просто це зрозуміти от нашим телеглядачам? Будь ласка. Ну, якщо приклад. примір, я впевнений, що практично всі користувались Google картами, більшість полізувалися Google картами або іншими Картами, когда куда-то едут в другой город. Человек открывает, ему надо куда-то добраться, он открывает, смотрит, как добраться к тому или иному объекту. И понятное дело, что э, Она ведь по Херсону такая, да, по Херсону. И я уверен, опять же, что часто люди сталкивались с тем, что карты приводят не туда, где находится этот объект, или вообще нет этого объекта на Google Картах и, соответственно, э, нет возможности, ну как бы, туда добраться. Это mm -hmm, самый простой, это да, это самый простой пример. И но мы все основываемся всегда на исследованиях. И вот вчера в частности мы презентовали исследования, которые проводились еще и в 2011 году. Ну, вот в частности, допустим, если мы говорим про Google карты, то вот в Америке провели исследование, сказали, что карты поспособствовали получению американским компаниям в 1,6 триллионов долларов в 2011 году. Uh -huh. uh, да, и, и таких показателей очень много, и также исследования говорят, что, как правило, 17% поиска информации на картах приводит к неточным локациям. Казалось бы, что здесь такого. Но опять же, как показывают исследования, 75% пользователей говорят, что если их э, приводят э, карты к неправильному расположению объекту, то у них, соответственно, падает доверие к бренду. Mm -hmm. То есть, если человек ищет информацию э, на картах, как добраться элементарно даже к какому-то ресторану, кафе или э, отелю и его неправильно приводит, то есть этот отель либо не нанесен на карту, либо он ошибочно указан в другом месте, то у пользователя сразу падает доверие к бренду. То есть это, ну в единичном случае может быть это не так страшно, но когда мы говорим про глобальное, ну глобальное, если смотрим со стороны, то это действительно является большой проблемой. А так как у нас э, туристическая Херсонщина, и многие едут, э, и вот туристический сезон уже на носу, многие будут ехать к нам отдыхать на Причерноморское побережье, на э, Рыбацкую стрелку, то очень важно, чтобы действительно все эти э, кафе, магазины, отели, частные сады бы все это было нанесено на карту, чтобы туристы, которые приезжают к нам э, в регион, чтобы они могли найти интересующую их информацию. Это и детализация. Да, да. Угу. Ну а так. кроме того еще, да, мы все время говорим о том, что gps пользуются фактически все. Угу. И да, если скорой, к примеру, пожарной или какой-то службе нужно добраться в село, где не прорисованы на картах ни улицы, ни дома ничего, то, естественно, это гораздо усложняет. Да, и, соответственно, если это все прорисовано, то скорая может доехать быстрее, пожарная может доехать быстрее, найти быстрее и так далее. Поэтому это еще и социально важно. То есть не лишь с точки зрения туризма, а да. загалом для да. людей. А, у, вчора був оголошений другий вже конкурс на кращих картографів. Так, я знаю, що там є така дуже важлива відмінність. Перше, це проводилося саме серед е, м, жителів Херсонщини, так а цього разу не обмежується виключно Херсонщиною, тобто картографи з усієї України будуть е, да. деталізувати ці карти. так? Ми вирішили зачем ограничуватися тільки одною областю. В цьому році і в прошлом году ми, перед тим, як об'явили запуск конкурсу, ми проводили дуже багато мастер-класів. Угу. В цьому році ми провели мастер-класнику. мастер-классы в пяти населенных пунктах. Это Херсон, это Лазурная, Скадовск, Ливцева на Рабатской стрелке и Каховка. До речи, фотознимка с этих мастер-классов у нас есть, сейчас можем показать. А, и тем, что... э, мы, ездили вот как, э, мы объявили и сказали э, активная громада, давайте, если вы хотите, мы приедем к вам и проведем мастер-классы, как вам детализировать ваши, ваши населенные пункты. Uh -huh. То есть откликнулись э, очень хорошо, где-то откликнулись э, общественные деятели, где-то откликнулись головы селераты и меськи, головы, то есть и соответственно мы вместе вот с Максимом Картографом, ездили на эти места, обучали. Люди очень разные. Это были и школьники, и студенты, и владельцы бизнесов пансионатов, которые, в частности, вот прямо на мастер-классы, они нанесли свой пансионат и подтвердили право на них, и дальше уже могут ну, популяризировать свой пансионат через Google карты, вообще через систему Google. Вот поэтому, да, и в этом году мы сказали: а давайте пусть редактируют Херсонскую область и вообще вся Украина. Почему будем ограничиваться Херсон и Херсонской mm -hmm. областью? Поэтому сейчас. вот з 15 апреля каждый житель України хто достиг 16 приступить к процессу приступити до процесу діталізації А взагалі якоїсь додаткової підготовки потребує це вміння. Картограф це, це професія? Ні, це, да. що потрібно вміти ну на початковому рівні, аби впоратися гідно. ЦИМ? А ну, вы... На самом деле нужно просто пользоваться, да, ребята чему и учат, это буквально пару часов, за пару часов нужно научиться пользоваться, носить, там есть некоторые нюансы, да, чтобы правильно это делать, чтобы это правильно распознавала система, чтобы это люди видели, на самом деле это абсолютно несложно, и, но в любом случае, даже если мы говорим об упрощенном варианте, наверное, да, который мог бы помочь туристическому потенциалу области города, то каждый пользуется Google Maps, каждый может ответь, отмечать где он был, ставить оценку этому месту, uh -huh. гостинице, кафе, ресторану, неважно, что это будет, писать отзыв и, соответственно, это уже делает место более популярным, более рейтинговым, да, и люди подтягиваются, uh -huh. вот скажем вот так. Поэтому элементарно это может делать без подготовки каждый. Uh -huh. Но, как как минимум, делать... да, оставлять отзывы о тех да. местах, где он был, тем самым повышать уровень обслуживания, сервис обслуживания. Uh -huh. У нас есть нелички видеоролик а, про те, ну, не буду сказать про что, <laughs> увидите пожалуйста ласка. Открывай Украину свиту. Это видео было про? Да. Это, вот, собственно, про то, как э, работают картографы. Это видео с Херсонского мэпкэмпа, который проходил в прошлом году. Ну, мэпкэмп это такое мероприятие, когда приезжают картографы на одну локацию. В данном случае это была Херсонская область, Железный порт Лазурный Скадовский. В течение mm -hmm. трех дней они активно детализировали Google карты этих населенных пунктов. То есть Uh, картографирование это не какая-то нудная такая работа это на самом деле весело это приключение uh -huh. и как можно увидеть из видео люди совершенно разные есть и студенты и школьники и есть люди постарше и даже владельцы своего какого-то бизнеса то есть совершенно uh -huh. ну, абсолютно люди разных жизнедеятельность. Ну, uh -huh. вот меня зацикавило. Как можно стать участником <гум> конкурса? Конкурс. Чтобы стать участником конкурса, необходимо зарегистрироваться на специально созданном сайте. Регистрация уже сейчас доступна и в течение с 15 по 25 апреля, это 11 дней получается вносить правки, детализировать карты Херсонской, Херсона, Херсонской области. То есть все, что будет проводиться, все правки, которые будут делаться вот в этот период и именно только по Херсонской области, все будет идти в зачет а, конкурса людям будет это можно просто с дома рубить да? это можно а -а -а. с дома да то есть здесь вариантов много можно даже добавлять из мобильных телефонов какие-то объекты ну улицы конечно прорисовывать есть такой инструмент Google Map Maker через который мы обучали как им пользоваться на самом деле там не сложно есть очень много и пособий если люди просто напишут в интернете они могут кстати все э, учебные материалы есть на украинской спільноте Google Map Maker Ukraine. Угу. И это, у них есть и сайт. Это, вот ребята, кстати, вы смотрели по ролику это, вот, это украинское сообщество. Вот, очень много прекрасных материалов. И буквально за несколько часов можно полностью обучиться, как все это делать. И вот э, будет выбрано у нас, значит, 4 победителя. Uh -huh. Один победитель э, это будет среди региональных рецензентов. Региональные рецензенты просто обладают большими полномочиями. И э, три победителя среди обычных картографов. Э, то есть это никто не является региональным рецензентом. То есть вот четыре победителя у нас будут. Э, на их подарки выделяют средства наша областная администрация и Херсонский городской совет. Uh -huh. И э, у нас будут еще также и поощрительные призы активным участникам, кто не вошел в число победителей, но кто набрал минимум 300 баллов, то есть за каждую правку присваивается человеку определенный балл, рейтинг. Баллов. Да, угу. рейтинг выстраивает. Это компания Google выстраивает, вот на специально, ну, для того, чтобы их получить, надо, еще раз повторюсь, зарегистрироваться на мероприятии. И потом людям, первым 40 людям, кто в этом рейтинге будет, кто набрал минимум 300 баллов, будут поощрительные призы в виде фирменных брендированных футболок или чашек, это на что-то наподобие, но mm -hmm. да, у нас mm -hmm. мы еще дизайн не, не прописали, я думаю, там будет написано, скорее всего, херсонский мапап 2016, это выделяет общественная организация, есть такая халар черниговская и в рамках их программы территория развития, то есть мы такой, знаете, конгломерат, у нас и органы власти, и общественные организации, то есть и сообщество картографов Google Украины, то есть вот, в этом году у нас более масштабный получается конкурс. По ссылку эту успеху. Нужно сказать, да, что <coughs> Херсонский городской совет и областная государственная администрация суммарно выделяют 70 тысяч гривен приблизительно вот на этот призовый фонд. Uh -huh. Это ну, Но, а ведь... уникально, впервые, это да, и как видите мы привлекли со всей Украины заинтересованные стороны. Вот настолько. И мы очень надеемся просто вдохновить. Юра очень старался. Они ездили, вот Максим Ретевой, картограф mm -hmm. э, Херсонский, провели очень много мастер-классов, очень много людей обучили, и мы очень надеемся, что будет выхлоп. В прошлом году выхлоп был, да, вот было тоже проведено очень много мастер-классов. И в итоге было нанесено, было, да, да, около 4000. 4 правок. На самом деле это неплохой результат для начала, но мы знаем, что может быть гораздо больше. Завтра может быть да, больше и да, Поэтому мы решили со всей Украины еще ребят привлечь, потому что э, сообщество картографов всеукраинское, оно очень активно, там много очень людей, да, и нужно понимать, важно понимать, что это просто хобби людей, то есть угу. их просто вот им кайфово заниматься тем, что они делают. Загалис Херсонщина хочет долучалась от минулого раза на первом конкурсе? да у нас были и фотохудожники даже участвовали и вообще но было нам сложнее в прошлом году еще мало кто понимал в принципе что это такое uh -huh. и нам было сложнее найти финансирование и мы продолжаем благодарить очень мецената нашего бывшего депутата городского света который очень вот нам пошел на встречу он понимает важность этого всего наверное уже это не секрет что это казаков игорь владимирович uh -huh. вот в этом году все пошло гораздо проще, там да, гораздо масштабнее, люди очень включились, и мы этому очень рады. Вот городской совет и областная администрация вот, очень. Город Совет уже 20 тысяч запланировал, именно включил в программу развития туризма города угу. э, на подарки. Ну и вот получается 50 тысяч это областная администрация. Угу. Это чисто на подарки победителям. Вот. Что это будет с техника? Да, что это будет, техника. Ну, еще мы не знаем. Но в любом случае у нас разработано уже положение. Есть на сайте, можно его полностью прочитать, утвержденное уже все правила, полностью все есть на сайте. В интернете можно все это увидеть. В этом году у нас, ну, вот мы провели три вебинара, пять мастер классов. Порядка где-то около 600 людей приняло участие вообще в обучении. Угу. То есть это, это очень много людей, я считаю. Ну, да, Це багато і всі нюанси на сайті fundunion.org, або просто потрібно шукати фонд об'єднання в інтернеті, і там можна все знайти, все побачити. Ну що ж, заходьте, шукайте, приєднуйтеся, беріть участь у конкурсі, покажемо Україну власне світу. Так, я вам хочу подякувати за те, що ви завітали до нас сьогодні зранку. Вам успіху, як завжди, бажаю. У вас завжди такі ініціативи творчі, такі проекти, які крокують просто попереду. Ви такі сучасні і ну дійсно робите важливі речі. Я вам дякую за це. А нехай буде у вас натхнення і вам допомагають також у цій справі. Ну а нашим телеглядачам хочу сказати, що попереду у нас випуск свіжих ранкових новин. То ж, будь ласка, не перемикайтеся, ранок на скіфі триває.